Так, ну что, Samsung 1030-35 такой стоит у нас. Машинке 1 год. Это мне сегодня клиент привез. Говорит, кто-то ему отдал, хочет себе оставить. Короче, сейчас на видео сильно не покажу, неудобно одной рукой это делать. В общем, подозрение, что либо открутилась крестовина, либо лопнул луч. Непонятно. В общем, буду сейчас ее разбирать. Снял переднюю фасад. Это такой прикол. Оторван противовес. Тут вообще нема. Болта даже нет. Вырвано все. Их еще и грустить надо искать.